Вы надеетесь на международное сообщество, Чохар Мусаевич? Вне всякого сомнения. Вне всякого сомнения. Какая сложилась ситуация? Со времен Адама и Евы не было случая, чтобы весь земной шар, все человечество земного шара разделяло участь одной стороны и с глубокой ненавистью относилось к другой. Только сегодня сложилась такая ситуация. Народы земного шара, все как один, независимо от вероисповедания, одинаково молят, совершают молебен и просят Всевышнего смилостивиться над чеченским народом. И только в России без духовной никто не совершает никакой молебен и ждут уничтожения чеченцев. Так что это не война между исламом и христианством. Это война верующих с неверующей сатаной и русизмом. Так же, как весь мир боролся с фашизмом. Такая же борьба идет сейчас и с русизмом. И будет усиливаться эта борьба. И напрасно русские думают, что сейчас армией своей, уголовниками, ядерным оружием запугают мир. Человечество не запугает уже. Уже все пуганые, все прошли этот ад русизма. И русских поставят в строй земной цивилизации. Или его не будет как государства, или она должна будет стать в строй мирового сообщества. А для этого человечеству надо приложить усилия, чтобы никаких блоков противостояний в мире военных не было. Особенно блока российского с русизмом и противостояния. Нужен только один блок. НАТО есть, и его надо наращивать. И пусть ходят в один блок военный для защиты интересов всех народов земного шара. И чем слабее, тем больше должна быть защита. Тогда будет покой и мир на земле. И нечего Руси в таком виде делать в Совете Безопасности постоянным членом. Пора его выбрасывать оттуда. И вообще в ООН нечего делать. Нечего делать. Конечно, надеемся на мир. Ведь мы надеемся почему? Не потому, что сжалоститься и смилостивиться над чеченцами и прочее, а то потому, что человечество должно себя защитить от русизма. Вот защищая сегодня, становясь на позициях на место чеченцев, они защищают себя от будущего уничтожения русизма. Себя защищает.